Друзі рыбалки, всех витаю на нашем канале. В этом видео я хочу показать очень интересный способ вязания волосяного монтажа с регулируемой длиной волоса. Помимо того, что это нам позволит использовать один и тот же поводок с различными размерами насадок, так это еще и даст ряд других интересных преимуществ, о которых я скажу позже уже в процессе. Сразу хочу отметить, что удлинить волос можно с помощью вот таких специальных стопорков. Но если говорить более правильно, то они не то чтобы волос удлиняли, они просто увеличивают дистанцию от крючка до насадки. И таким образом, чем длиннее мы берем этот стопорок, тем больше насадку мы можем поставить. Но если, например, нам на длинный волос надо поставить маленькую насадку, то есть укоротить волос, тут уже никакие стопорки не помогут. И поэтому нам придет на помощь вот такой вот монтаж, о котором я сейчас расскажу и, соответственно, покажу. Значит, первым делом берем поводочный материал, из которого мы будем вязать наш поводок, и отмеряем необходимую длину. Ну, здесь длина зависит от того, какую карповую оснастку мы будем использовать. Если это, например, как у нас чаще всего происходит, флет-кормушка и плавающий бойл поп-ап, то там длина поводка совсем небольшая. Если вы используете какой-нибудь там другой карповый монтаж, то, конечно, уже длину подбирайте сами под свой монтаж. Ну, я возьму с запасом, чтобы вам все это дело показать. Значит, отмерили поводочный материал. Теперь берем наш крючок и вот таким вот образом вставляем его в ушко. Вот так вот. Со стороны острия. Теперь на этом конце нам необходимо связать узелок. Узелок желательно, чтобы был покрупнее, то есть можно его сделать там двойным, тройным. Ну, например, мне нравится узел восьмерка, он и надежный, не будет сползать, и довольно крупный. Вот, связал узелок восьмерка, немного его вот так подтягиваем, лишний конец обрезаем, можно оставить хвостик там где-то миллиметр. Есть, узелок мы связали, теперь берем крючок и делаем вот такую вот петелечку. Вот так его складываем. Здесь важные моменты, на которые нужно обратить внимание. Значит, во-первых, этот узелок выставляем таким образом, чтобы он немного, на пару миллиметров, был выше ушка крючка. Вот так. Выставили и вот здесь пальцами фиксируем. И второй момент, не менее важный, нужно установить длину вот этой вот петли. Как вы уже поняли, эта петля, собственно, и есть наш будущий волос, на который будет одеваться насадка. Значит, там, где узелок, мы уже фиксируем, а длину уже вот этой стороной будем регулировать, то есть с помощью вот этого основного шнура. Какая же длина? Значит, длину подбираем таким образом, какой у нас самый большой диаметр насадки, такую длину и делаем. Ну и плюс там даем пару миллиметров. Например, у меня на рыбалке будет, ну представим, что у меня на рыбалке максимальный размер бойла 15 миллиметров, значит, даем небольшой запас, делаем там около 20 миллиметров эту длину. Ну, можно даже воспользоваться линеечкой. Вот так. Установили длину под самый большой бойл, который у нас есть. Теперь это все фиксируем и делаем обычное безузловое соединение. Такое же безузловое соединение, как мы делаем, когда вяжем обычный вот такой классический волосяной монтаж. Делаем плотную обмотку в сторону жала крючка и доводим эту обмотку, собственно, до жала крючка. Даже можно чуть-чуть зайти за него. Вот. Домотали до жала крючка.
Теперь пару оборотов вот так вот назад в сторону ушка. И конец поводочного материала вставляем в ушко крючка, только уже в сторону его жала. Вот так, то есть поводочный материал должен выходить сюда в сторону жала крючка, а волос находится, соответственно, на противоположной стороне от жала. Подтягиваем. Здесь у нас вяжется петля, которой мы будем соединять наш монтаж с, наш поводок с основным монтажом. Петля готова. Обрезаем лишний конец. Все, наш волосяной поводок полностью готов. Смотрите, что получается. Вот у нас есть волос. И сразу показываю, как регулируется его длина. Берем вот так пальцами аккуратно за вот этот узелок, который мы сделали в начале, и подтягиваем вверх. Он тянется довольно туго, и это хорошо. И смотрите, мы тянем, и у нас волос уменьшается. Вот видите, уже стал гораздо короче. То, что здесь этот узелок выпирает, ничего страшного, это абсолютно ни на что у нас не повлияет. Он никак мешать нам не будет. Тем более, это я довольно сильно так подтянул, вряд ли мы будем так подтягивать. Если нам нужно этот волос, наоборот, удлинить, берем, например, иголку для бойлов, крючком цепляем за петлю и тянем сюда вот вниз. Волос удлиняется. То есть довольно все это так плотненько происходит. И, кстати, когда вы регулируете длину волоса, после этого вот так вот подтяните за основной шнур, чтобы эта обмотка лучше стянулась и этот волос дополнительно зафиксировала. Ну и показываем, как это у нас теперь работает с бойлом. Ну, например, вот мы связали только что волос под самый большой бойл 15 мм, а допустим, сейчас мы хотим половить на 10-миллиметровый бойл. Мы берем 10-миллиметровый бойл, одеваем его на иголочку. Теперь иглу цепляем за петлю и стягиваем на волос. После чего вот таким стопорком нашу насадку фиксируем на волосе. Вот, есть. Но мы видим, что он реально длинный. Я обычно делаю так, чтобы наша насадка вот так вот, не доходя пару миллиметров, огибала полностью весь изгиб крючка. Вот так. Но сейчас он реально длинный. Видите, даже вот здесь, вот в самом вот этом отдаленном месте у нас большое расстояние. Но это не проблема. Мы подтягиваем за вот этот вот узелок, укорачиваем волос. Так, еще длинный. Еще. Даже можно еще. Вот. Смотрим. Вот теперь идеально. Вот он проходит по всему изгибу крючка. Отлично. И все. Подтягиваем. Зафиксировали. Полностью готово. Теперь какое же преимущество мы получаем в таком варианте. Смотрите, вот классический волосяной поводок. Здесь у нас всегда присутствует вот такой вот узелок. Причем он довольно крупный, потому что здесь у нас идет одинарный волос. Здесь петля для вот этого стопорка. И, соответственно, чтобы эту петлю зафиксировать, вяжется узелок. Причем узелок вяжется узлом восьмеркой, чтобы эта петля довольно была надежная. И вот с помощью этого узелка у нас не получится одеть на волос стопорок. Для чего стопорок? Если мы, например,
у нас расточилось вот это отверстие в насадке. То есть оно стало такое более широкое и, ну скажем так, разбилось. И у нас, видите, насадка просто болтается на волосе, ездит туда-сюда, может сюда уехать прям к самому узлу. Но это неправильно. И в таком случае сюда одевается стопорок, который эту насадку прижимает к вот этому стопорку. Если у нас стопорок подразумевается изначально, то его сюда необходимо монтировать в процессе вязания монтажа. То есть он вначале там одевается, и в итоге получается, что когда мы все это связали, у нас уже стопорок получается за узлом. То есть уже нам узел на этот стопорок никак не влияет. Но если мы внезапно хотим стопорок добавить, а изначально у нас его не было. Кстати, не показал, еще вот есть такие резиновые насадки искусственные с уже готовым отверстием. И даже бойлы бывают с уже готовым отверстием. И за счет того, что это отверстие всегда больше по диаметру, чем поводочный материал, оно тоже будет все вот это ездить. Поэтому даже такое бывает. Значит, на чем мы остановились? Остановились на том, что на такой способ вязания волоса мы можем одеть стопорок всегда, вообще в любой момент. Мы берем стопорок, вот сюда вставляем наш волос и благополучно стопорок стягиваем на волос. То есть принцип какой? Здесь нет никакого узла, который стопору мешает залезть на волос, потому что через вот такой узел стопор не пройдет никогда. Вот, одели стопорок на волос, и теперь спокойно можем, опять же, давайте все это дело повторим. Поставил стопор нижний, и теперь вот этим верхним стопорком резиновым прижимаем бойл к нижнему стопору. Все. Вот, теперь он никуда не болтается, ничего не происходит. То есть, как мы видим, монтаж достаточно интересный, он, я бы даже сказал, такой универсальный. Можно использовать различные размеры насадок. Также можно всегда добавить резиновый стопорок, чтобы прижать насадку с разбитым отверстием и благополучно ловить. То есть не нужно переживать, что это там куда-то будет съезжать. Вот видите, я сейчас тяну за бойл. Ничего оно не стягивается, все отлично держится. Вот как была длина установленная, так и она осталась. Очень хороший монтаж. Всем советую использовать на своих рыбалках. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на наш канал. Смотрите много интересного видео. Всем пока. До новых встреч.